наглядный пример, для чего нужно делать предварительный демонтаж. Изначально вот здесь шел пеноблок толщиной 20 мм. Ввиду того, что у нас не было доступа к конструкции, чтобы ее правильно замерить, было принято решение этот пеноблок отсюда демонтировать. Вот так этот балкон выглядел до демонтажа. Фотографию я сейчас приложу. Когда мы все это отсюда убрали, у нас образовалась вот такая конструкция, вот такой парапет с такими выступами. Теперь будем думать и проектировать эту историю, как здесь все обойти аккуратненько и красиво, включая утеплитель и прочую историю. Ну и, соответственно, будет у нас замена всего остекления. Кстати говоря, очень редкая история, но здесь панорамное остекление стоит в четверти. То есть здесь по всему периметру балконного проема здесь идет четверть. Четвертное панорамное остекление. Что-то новенькое.